На территории классического университета сегодня зазвучал колокол. Пасхальную неделю в храме святых равноапостольных Кирилла и Мефодия решили отметить обновлением звонницы. Господу помолим сердцем всем. Христос воскресе! Воистину воскресе! Строительство храма на территории университета началось еще в 2009 году. Официально открылся он лишь пару лет назад. До этого дня звонница церкви пустовала. Сегодня право ударить в первый колокол храма предоставили самому епископу, а также ректору и президенту вуза. Потом же сделать это смогли все желающие. Почувствовать, что часть, потому что это будет как голос храма, и все, наверное, хотят как немножко почувствовать себя частицей храма. Потому что это будет очень громкий голос, будет слышно нас, я думаю, везде. Колокола в Саратов доставили из Ярославля. Сделаны они из специального сплава бронзы. Управляются вручную. В храме уже сформировался свой штат звонарей. В современности это, конечно, собирать на богослужение несколько вторично, поскольку посмотрел на часы, понятно, когда служба. А вот украсить службу, мне кажется, сейчас это первая функция колоколов. И нашего замечательного звучания колокола, я думаю, службу эту и украсит. Вес самого большого около 4 центнеров, самого маленького 5 килограммов. Установить их обещают уже к этому вечеру. Потом предстоит долгий процесс настройки. В лучшем случае прихожан на службу позовут колокольным звоном лишь в воскресенье.